Давно я не видел такого дизайнерского решения. Здесь у нас однокомнатная квартира в свободной планировке. Давай я тебе ее покажу. У нас такая вот входная группа, санузел и плавно перетекающая в спальню. И здесь у нас зона отдыха выполнена вот в таком вот формате. Очень много света, очень много свободного пространства. И также у нас имеется рабочая зона. Давай посмотрим санузел. Санузел выполнен вот в таком вот формате. Все это, все, что есть на видео, мебель, техника, ремонт, входит в стоимость квартиры. Все уже укомплектовано и дом сдан. Что крутого? Цена этой квартиры у нас 10 миллионов рублей. Ее можно приобрести под семейную ипотеку с первым взносом 2 миллиона рублей и ежемесячным платежом 48 тысяч рублей в месяц. Поэтому, если заинтересовало данное предложение, то пиши, а лучше звони.